И всем привет, ребят, мы на канале Мистер Серго. С вами Серега Крутой, и сегодня мы играем в Метель. Конечно же, там не во всякие первые главы, а в четвертую. Но это просто не гайд, это не просто гайд по прохождению четвертой главы. Сегодня я вам покажу все прикольчики этой игры, пройдем на плохую, пройдем на хорошую концовку. Короче, все вам покажу. Начинаем модель. Не выходи, не гуляй. Так. Первая концовка это плохая и одна из тех, которые многие знают. Это тупо пройти. Если в Алладе, если пройти, то ничего не будет, то здесь нас ждет сюрпризик. Этот сюрприз Кемпер-маньяк. Подпишитесь на наш YouTube канал. Не обязаны. Да, маньяк Кемпер. Тише, училась. Короче, сейчас будет одно из спидранерских и быстрых прохождений на плохую концовку. О! Короче, ребята, маньяк прозрачный. Если немного потыкать, то вы можете разблокировать дверь. И мы сейчас не просто, типа, запустим будильник, закроем маньяка, отравим. Я вам хочу показать прикол. Оказывается, ну, конечно, это мы тоже сделаем. А сейчас я вам хочу показать один прикол, который мало кто знает. Два прикола. Во-первых, хлопья, если увеличить, то вы увидите. Здесь написано «Для принцесс». Хэштег маньяк принцессы. Ну, Фрэнк. Ну, реально, присмотритесь, тут видите, написано будет «Для принцесс». Так, забираем ключик. Можем все открывать. Хотя нет, надо все закрывать, потому что мы закроем маньяка в ванной. И для него отдельная фраза даже для этого есть. То есть, типа, а ну живо открывай дверь, там все дела. О, тряпка. Ладно, оставим на память. А, точно, нам толчок надо открыть еще. Короче, сразу нам ищем вантус. Оадель нет. Значит, здесь. Не закрываем. Ах, так, вентиль. Нам нужно достать ключ от комнаты маньяка. Потом покажу, типа, для того, чтобы было удобнее. Так, не забыли? Не забыли. Дрянь, труба лопнула. Так. Валим. В принципе, у вас достаточно времени, чтобы взять ключ и уйти. Типа, поэтому не бойтесь там спидранить как-то. Там бежать, чтобы маньяк вас в конце вообще убил. У вас есть достаточно времени, чтобы проползти, забрать ключ и спокойно уйти. Так. Давайте свет выключать. И надо нам найти с вами капкан. Это шум. Короче, надо... Да ё-моё! Ладно, заново, я сейчас пропущу. Да ё-моё, я сказал пропущу. Ребят, я такой гений, что я забыл взять карту у маньяка. Ладно. Значит, тупо я вам покажу то, что это вообще можно сделать.
Ну, то есть закрыть маньяка. Тут нет. И он реально не должен быть просто забагуется, он будет реально выбивать дверь и в конце ее тупо выбьет. А давайте, в принципе, даже вентиль не будем ставить, а типа просто спрячемся, там все дела. И пока... И когда он там... И мы быстренько тут подползем, когда он наорет на Адель, закроем его на щеколду и даже, типа, и выключим ему ради прикол свет. Там случилось. Да, странно, что Фрэнк в Микеле, типа, как будто какой-то напряженный, там орет на всех. А вон Лавари Фрэнк, он просто такой, так, просто спокойненько так разговаривает. О чем мы тут-то забыли? Блин, я тумбочку забыл закрыть. Ну ладно. Ай, подумаешь, один раз Адель отравит. Сейчас вообще мы... Короче, сейчас вообще мы ради этой Адели сами сдохнем. Я слепой. Я уже надеялся, что типа говорить до типа спокойной ночи. Что он иногда говорит Адель, типа, ах ты прохвостка. Так, он тут все закрыл. По кайфу. Кто-то обосрался. Так. Ладно. Не знаю, как вы, но меня всегда прикалывает, типа, хочется сказать, ответь маньяку что-то. Сейчас я уверен, он пойдет в ванну. Как только скажет, а выдвигаемся. Все. Это была не Адель. Выбивает. Смотрите. Так, давайте ради прикола спрячемся. Он реально просто... И спокойно. А почему? Логика, почему не Адель, а меня убивает? Ладно, давайте пройдем на хорошую концовку, а под конец на плохую. Ну, плохую я имею в виду, типа, сами сбежим, а Адель там оставим. Тише. А еще есть баг, что тут можно трубу забрать. Короче, это как-то и делать, но я не умею. Ну, короче, ну, типа, вот так можно забрать трубу. Ты офигел? А за что? Или мы дверь случайно поймали? Да, этот баг поправили, типа то, что мы можем спокойно открыть дверь. Но этот баг на 50 работает, то есть мы можем открыть дверь, но маньяк сразу нас поймает. Он типа скажет «а» и поймает. Походу, дверь поймал. Так, что он здесь был? Блин, опять... Ай! Ладно. Проходить игру мне как-то стало лень. Поэтому заканчиваем ролик. Ладно, ребят, это сейчас реально, типа, давайте заканчивать на этом наш ролик. Вы были на канале Мистер Серкус, с вами был Серега Крутой, всем пока. Типа, в итоге теперь планы ролика поменялись. И вместо того, чтобы проходить игру там на все концовки и пасхалки, мы закрыли бы Дика в ванне, и я вам показал пасхалки. Все, всем пока-пока.